Вас приветствует канал «Полезные советы и приспособления для дачи и дома». И вот сейчас я снял переднее правое колесо. А это хочу показать, вот так я так расклинил заднее левое. И также вот это вот переднее. Все это я уже себя обезопасил от того, что автомобиль будет неустойчивый. Потом показывал вам от козлик автомобильный, домкрат, поддомкратил и вот опустил на козлик. Все, козлик упор и плюс домкрат. То есть козлик как бы страхует домкрат, домкрат страхует козлик. И теперь проблема, в чем же проблема? Да вот такая, слушайте. Это бампер вот болтается в креплении в своем. Сейчас покажу. Вот эта штука вот. Качаю, и она стучит. Ну, стучит, я понимаю, как говорят, на скорость не влияет, но этот стук достал всю дорогу. Дин-дин, дин-дин. Вот сейчас придется снимать подкрыльники и туда заглядывать. Да, и еще раз, то у кого еще нету, ну, наверное, сейчас уже таких не найдешь, но может быть, подкрыльники нужно ставить на все 100%. Спасают от еду. Ну, сейчас буду снимать подкрыльники и смотреть, в чем же там за причина стука. И еще, перед тем, как снять подкрыльник, вот я взял мелом, видите, вот так вот пометил. Вот так вот. И здесь, чтобы потом было проще попасть в отверстие, потому что по опыту знаю, это очень-очень и неудобно. Ну и можно. Ага, еще один не открутил. Ну вот вроде бы все. Теперь можно пытаться снять. Там все у меня так, как кто говорил, обделайте бассейн как положено в фильме «Копейка». Так вот, обделал здесь все как положено. И еще один не выкрутил. Ну вот теперь наконец все. Или еще не все. И еще не все. Ай-яй-яй-яй-яй. Специально. Ну вот наконец все. Видите, как здесь у меня оно все обработано. Вот то, что я считаю очень правильно. Нужно так всем поступать. И тогда у вас это будет ходить долго и надежно. Сейчас я подкрыльник в сторону. И смотрим сюда. Что же здесь у нас стучало? Ну, там он болтик есть. Да, без подсветки, потому что так и по-прежнему нету электричества. Сейчас буду расклинивать. Еще хочу обратить внимание, как бы, вот у меня проблемная ступица. Проблемная в чем? Вот пришлось, сорвало резьбу, и пришлось на 14 нарезать резьбу. И болтик точить специально под этой вещи. Но все-таки нужно менять ступицу. Сейчас пока так езжу. А вообще по правилам нужно все-таки поменять. Ступица есть, подшипники есть, все есть. Надо только заняться. Но заняться вот. Потому что это на 12 штатные идут, а этот уже на 14. Вот не помню, 0,8 по-моему шаг. То есть такая специфическая резьба. Ну, вот такой выход с положения, как бы для начала нарезать резьбу ступицы чуть больше. Но потом все-таки нужно менять. Ну вот так. Теперь будем устранять
эту тему, стук этот. Еще раз вам покажу. Вот видите, как обработано оно. Просто пуш сала. Все кисточкой обработал. И тогда оно ходит, не ржавеет. Крылья сохраняются. А так крылья пропадут моментально. Так что всем это советую. Делайте, а потом ставьте подкрыльники. И это будет у вас, как говорится, вечного ничего нету, но долго проработает. Вот такие сегодня у меня ремонтные работы. От вас, как всегда, лайк, дизлайк. Подписывайтесь на канал. И вопросы и комментарии пишите под роликом, копилка вопросов и комментариев. Спасибо всем за внимание. До новых встреч.